Вы наверняка думаете, что река — это простая штука. Вода собирается где-то в горах, течет вниз по склону и впадает в море. Школьный учебник, 3 класс, параграф про круговорот воды в природе. Но что, если я скажу вам, что существуют реки, которые плевать хотели на ваши учебники? Реки, которые текут задом наперед, меняют направление по расписанию, как поезда, или вообще развернулись на 180 градусов миллионы лет назад, перекроив карту целого континента. Некоторые из них развернули инженеры посреди ночи, пока суд не успел им запретить. Другие перевернула сама планета, когда решила вырастить горный хребет прямо на пути водного потока. А одну реку заставил потечь вспять ураган такой силы, что вода поднялась на 4 метра выше нормы и хлынула в обратном направлении, словно кто-то нажал кнопку перемотки. Сегодня мы отправимся в путешествие по 5 рекам, которые бросают вызов гравитации, здравому смыслу и всему, что вы знали о географии. Приготовьтесь, потому что после этого видео вы больше никогда не посмотрите на обычную речку за окном прежними глазами. Наша первая остановка — Камбоджа, страна храмов Анкора, рисовых полей и одного совершенно безумного водного феномена, который ученые называют пульсом Тонлесапа. В самом сердце Камбоджи лежит озеро Тонлесап, крупнейшее пресноводное озеро Юго-Восточной Азии. Оно соединено с могучей рекой Меконг коротким протоком длиной всего 150 километров, который тоже называется Тонлесап. И вот этот скромный проток проделывает трюк, который не снился ни одной другой реке на планете. Дважды в год он полностью меняет направление течения. Не на несколько часов, не в результате катастрофы, а по расписанию, словно по команде невидимого дирижера. Чтобы понять, как это работает, нужно знать одну вещь про Камбоджу. Здесь есть только 2 сезона — сухой и мокрый. С ноября по май стоит сушь, и озеро Тонлесап превращается в довольно скромный водоем глубиной всего в 1 метр, площадью около 2700 квадратных километров. Река Тонлесап в это время ведет себя как любая нормальная река. Вода вытекает из озера и спокойно течет на юго-восток, к столице Пномпеню, где впадает в Меконг. Все логично, все по учебнику. Но в мае начинается муссон. Тропические ливни обрушиваются на весь бассейн Меконга, от Тибетского Нагорья до дельты. Меконг вздувается так стремительно и мощно, что его уровень поднимается на несколько метров, и в какой-то момент происходит невероятное. Давление воды в Меконге становится настолько высоким, что он буквально запирает устье Тонлесапа, а затем начинает вталкивать воду обратно в проток. Река Тонлесап останавливается, замирает и начинает течь в обратную сторону. Колоссальные объемы мутной, богатые питательными веществами воды хлещут из Меконга вверх по течению Тонлесапа и заливают озеро. Масштаб этого процесса не укладывается в голову. Озеро, которое в сухой сезон было мелкой лужей, раздувается в 6 раз, до 16 тысяч квадратных километров. Глубина увеличивается с 1 метра до 10. Объем воды возрастает в 55 раз. Это как если бы ваша ванна внезапно превратилась в бассейн олимпийского размера, а потом в небольшое море. Леса, поля и луга вокруг озера уходят под воду, превращаясь в затопленные джунгли. Один из самых продуктивных и причудливых биомов на Земле. Конспирологи здесь, конечно, остаются без работы, потому что наука давно и четко объяснила этот феномен чистой гидравликой. Вода идет туда, где давление ниже. Но у этой истории есть грань, которая впечатляет сильнее любой мистики. Этот водный маятник не просто географический курьез, это двигатель, на котором работает жизнь целой страны. Когда река меняет направление, она несет с собой миллионы икринок и личинок рыб из Меконга. Они попадают в затопленные леса Тонлесапа, где находят идеальную среду для роста — тепло, пищу и укрытие от хищников. Когда в ноябре муссон заканчивается и река снова разворачивается в нормальном направлении, вместе с водой из озера уходят миллионы уже подросших рыб, питая рыболовецкие промыслы Камбоджи и Вьетнама. Тонлесап дает от 500 до 700 тысяч тонн рыбы в год. Это основной источник белка для 16 миллионов камбоджийцев. Без этого разворота реки страна буквально осталась бы голодной. Камбоджийцы не просто знают про этот феномен, они его празднуют. Каждый год в ноябре, когда река снова разворачивается на юг, в Пномпене проходит грандиозный водный фестиваль Бон Ом Тоук с гонками лодок.
Люди благодарят реку за то, что она в очередной раз сделала то, что делает тысячелетиями – потекла не туда. Но сегодня этот древний механизм находится под угрозой. Строительство дамб на Меконге в Китае и Лаосе нарушает естественный режим реки. Дамбы задерживают воду, и до Тонлесапа доходит все меньше и меньше. В 2020 году произошло немыслимое. В сентябре, который должен быть пиком сезона дождей, река Тонлесап вообще не развернулась. Она просто стояла. Воды из Меконга не пришло. Рыбаки, которые веками зависели от этого разворота, впервые в жизни увидели пустые сети в сезон, когда озеро должно кишеть рыбой. Ученые предупреждают, если эта тенденция продолжится, пульс Тонлесапа может остановиться навсегда, а вместе с ним остановится и жизнь одной из самых продуктивных пресноводных экосистем планеты. Тонлесап разворачивается силой природы, повинуясь сезонному ритму муссонов. Но наша следующая река была развернута не дождями, не тектоникой, а голой дерзостью нескольких тысяч человек с лопатами и динамитом, которые решили, что законы природы — это скорее рекомендации. Мы переносимся в Чикаго, штат Иллинойс, конец 19 века. Чтобы понять, что здесь произошло, нужно представить себе город, который рос так быстро, что сам себя отравил. В 1850 году здесь жили 30 тысяч человек, к 1890-му — больше миллиона. Все эти люди ели, пили и производили отходы. И все эти отходы текли в Чикагскую реку, а Чикагская река впадала в озеро Мичиган. А из озера Мичиган город брал питьевую воду. Вы уже видите проблему. Чикаго создал замкнутый цикл. Канализация попадала в реку, река несла ее в озеро, а из озера горожане черпали воду для питья. Результат был предсказуемым и чудовищным. Вспышки тифа, холеры, дизентерии. В августе 1885 года, после страшного ливня, городские насосные станции не справились с потоком. Канализация хлынула прямо в водозабор, и от болезней погибло почти 12% населения. 12%. Это как если бы в современной Москве за несколько недель умерло 1,5 миллиона человек. Городские власти пробовали все. Удлиняли трубы водозабора, выводя их дальше в озеро. Помогало, но недостаточно. И тогда инженер Сильвестр Чесбро предложил идею, которая звучала как бред сумасшедшего. А что если мы просто заставим реку течь в другую сторону? Вместо того, чтобы нести грязь в озеро, она понесет ее прочь от города, в систему Миссисипи. Для этого нужно было прорыть гигантский канал длиной 45 километров, шириной 60 метров и глубиной 7 метров, который соединил бы Чикагскую реку с рекой Des Plaines, текущей в сторону Миссисипи. Объем земляных работ был сопоставим с прокладкой Панамского канала. На пике работ на стройке трудилось 8,5 тысяч человек. Но была одна маленькая проблема. Города ниже по течению, и особенно Сент-Луис, категорически возражали. Они не хотели пить чикагскую канализацию. Газеты называли проект экспериментом, противоречащим законам природы и законам гравитации. Сент-Луис подал в суд. И вот здесь начинается самая безумная часть истории. Руководство санитарного округа Чикаго знало, что суд может запретить открытие канала, поэтому они решили действовать быстрее, чем работает правосудие. Ранним утром 2 января 1900 года в предрассветных сумерках несколько чиновников приехали к последней земляной перемычке, которая отделяла реку от нового канала. Они хотели взорвать ее до того, как адвокаты Сент-Луиса успеют получить судебный запрет. Земля оказалась промерзшей, динамит не помог, но один рабочий пробил перемычку землечерпалкой, и Чикагская река хлынула в канал. Река потекла в обратную сторону. Горожане, которые на следующий день пришли к мостам, не верили своим глазам. Вода в реке стала голубой, прозрачной. Впервые за десятилетия в ней не плавали нечистоты. Уровень смертности от брюшного тифа рухнул. Чикаго спас себя, заставив реку потечь задом наперед. Конечно, Сент-Луис все-таки подал в Верховный суд. Дело Миссури против Иллинойса тянулось годами, но юристы Сент-Луиса не смогли доказать, что бактерии в их воде прибыли именно из Чикаго, и суд встал на сторону Иллинойса. Впрочем, жители городов ниже по течению оказались правы. Река Иллинойс стала значительно грязнее. Проблему не решили, ее переадресовали. Потребовались десятилетия строительства очистных сооружений, чтобы по-настоящему очистить воду. Самое удивительное, Чикагская река течет в обратную сторону до сих пор, прямо
прямо сейчас, уже 126 лет. Система шлюзов контролирует уровень воды и не дает озеру Мичиган заполнить канал обратно. Но изменение климата вносит коррективы. В засушливые годы уровень озера падает, и река норовит вернуться к своему естественному направлению. А в 2020 году, когда мощные ливни затопили улицы Чикаго, инженеры временно переразвернули реку обратно в озеро, чтобы спасти город от наводнения. Получается, что реку, которую развернули, чтобы спасти людей, иногда приходится разворачивать обратно, чтобы снова спасти людей. Природа, похоже, имеет специфическое чувство юмора. Чикагцы развернули свою реку за одну ночь, но природа способна проделать тот же трюк в масштабах, которые даже сложно вообразить. Она может развернуть крупнейшую реку на планете. Просто для этого ей потребовалось несколько десятков миллионов лет. Мы перемещаемся в Южную Америку к Амазонке, реке, которая сегодня несет в Атлантический океан больше воды, чем следующие 7 крупнейших рек мира вместе взятые. Ее длина около 6,5 тысяч километров. Ее бассейн покрывает 40% территории Южной Америки. Амазонка — это не просто река, это целая водная вселенная, кровеносная система целого континента. Она течет с запада на восток, от перуанских Анд до Атлантики. Это кажется таким же естественным и неизменным, как восход солнца на востоке. Но у этой реки есть секрет, который геологи раскрыли совсем недавно. 100 миллионов лет назад Амазонка текла в прямо противоположном направлении – с востока на запад, в сторону Тихого океана. Открытие было случайным. В 2006 году аспирант-геолог из Университета Северной Каролины Рассел Мейпс изучал речные отложения в центральной части бассейна Амазонки. Он пытался отследить, как быстро осадочные породы путешествуют от Анд до Атлантики, и наткнулся на нечто странное. В центре континента он нашел зерна циркона, минерала, который мог происходить только из восточной части Южной Америки. Но если Амазонка всегда текла с запада на восток, как эти древние минералы оказались посреди континента? Их мог принести сюда только поток, двигавшийся в обратном направлении. Чтобы понять, почему Амазонка когда-то текла на запад, нужно отмотать время на 145 миллионов лет назад, в меловой период. Южная Америка и Африка только-только начали расходиться, разрывая суперконтинент Гондвану. Разрыв создал высокогорную область на северо-востоке Южной Америки, и вода с этих высот стекала на запад к Тихому океану. Никаких Анд тогда не существовало. На месте величайшего горного хребта Америки была плоская равнина. Но планета не стоит на месте. Около 15 миллионов лет назад Тихоокеанская плита Назка начала нырять под южноамериканскую, и из этого столкновения начали расти Анды. Горы поднимались все выше и выше, перегораживая путь в воде на запад. По восточную сторону гор образовался гигантский прогиб, который заполнился водой. На месте нынешних джунглей плескалось огромное внутреннее море, а затем колоссальная система болот, занимавшая площадь, сопоставимую с Египтом. Морские обитатели, привыкшие к соленой воде, оказались в западне и начали адаптироваться к пресной среде. Более 20 видов скатов, живущих сегодня в Амазонке, являются потомками тихоокеанских морских скатов, которых подъем Анд запер в пресных водах континента миллионы лет назад. Тем временем древние горы на востоке, те самые, которые когда-то направляли воду на запад, продолжали разрушаться под действием эрозии. Анды росли, восток опускался. И в какой-то момент, по оценкам ученых, между 5 и 10 миллионами лет назад произошел переломный момент. Вода прорвала геологический барьер в центре Нента, известный как дуга Пурус, и хлынула на восток к Атлантике. Так родилась современная Амазонка, река, которая течет с запада на восток. 10 миллионов лет — это невероятно быстро по геологическим меркам, как выразился Мейпс. Но для нас это напоминание о том, что даже самые фундаментальные вещи на планете — горы, океаны, направление течения крупнейших рек — являются временными. Земля переписывает свою географию постоянно. Мы просто живем слишком мало, чтобы это заметить. Амазонке понадобились миллионы лет, чтобы сменить направление, но нашей следующей реке для этого хватило нескольких минут. И виноваты в этом были не горы и не инженеры, а кое-что пострашнее. Мы возвращаемся в Северную Америку, к Миссисипи, великой американской реке, которой посвящены романы Марка Твена и блюзовые песни Дельты. Миссисипи течет с севера на юг, от Миннесоты до Мексиканского залива, пересекая 10 штатов на протяжении 3 с лишним тысяч километров.
Это одна из самых мощных и стабильных рек на планете. Ее средний расход устья около 12 тысяч кубометров в секунду. Развернуть такой поток — это как остановить грузовой поезд на полном ходу, а потом заставить его поехать задом. Кажется невозможно. Но в Миссисипи разворачивали. И не один раз. Первый задокументированный разворот произошел зимой от 1811 до 1812 года и устроило его одно из самых мощных землетрясений в истории Северной Америки. Серия ударов, которую сегодня называют землетрясениями Нью-Мадрида, продолжалась с декабря по февраль. 3 главных толчка достигали магнитуды от 7,5 до 8. Это в десятки раз мощнее землетрясения в Сан-Франциско 1906 года по площади поражения. Эпицентры располагались в долине Миссисипи на территории нынешних Арканзаса и Миссури, и удары ощущались от Нового Орлеана до Бостона, где звенели церковные колокола. Самый сильный толчок произошел 7 февраля 1812 года. Земля буквально вздыбилась. Участок дна Миссисипи поднялся, образовав временный остров, который перекрыл течение. Берега рушились в воду, деревья падали в реку целыми рощами. Лодочники, оказавшиеся на воде в ту ночь, были в ужасе. Река потекла вспять. По разным свидетельствам, обратное течение продолжалось от нескольких минут до нескольких часов. Когда временная запруда была размыта, Миссисипи вернулась в нормальное русло, но ландшафт вокруг изменился навсегда. В Теннесси земля просела, заполнилась водой, и так родилось озеро Рилфуд, водоем длиной 30 километров и шириной 8, который существует до сих пор как памятник той чудовищной ночи. Первый пароход на Миссисипи, Новый Орлеан, совершал свой дебютный рейс именно в эти дни. Пассажиры просыпались и обнаруживали, что остров, к которому они швартовались на ночь, исчез, растворившись в разжиженном грунте. Землетрясение было таким длительным и мощным, что местные индейцы приняли пароход за причину катастрофы и пытались его догнать. 200 лет спустя Миссисипи развернулась снова, но на этот раз виноватой была не геология, а метеорология. 29 августа 2005 года ураган Катрина обрушился на побережье Луизианы. Его штормовой нагон, стена воды, которую ураган толкал перед собой, поднял уровень Миссисипи у Бель-Шоссе к югу от Нового Орлеана на 4 метра выше нормы. Океан буквально вмялся в устье реки и погнал воду вверх по течению. Датчики геологической службы США зафиксировали отрицательный расход. Река текла не в залив, а от него. С тех пор это повторялось несколько раз. В 2012 году ураган Айзек развернул Миссисипи почти на сутки, причем вода двигалась вверх по течению быстрее, чем обычно текла вниз. В 2021 году ураган Ида, та самая Ида, обесточившая весь Новый Орлеан, снова развернул реку на несколько часов. Гидрологи из геологической службы называют такие развороты крайне редким явлением, но с изменением климата и усилением ураганов они могут стать менее редкими, чем нам хотелось бы. У этих разворотов есть кое-что общее с историей Тонле Сапа. В обоих случаях механизм прост. Когда внешняя сила, муссон или ураган, вгоняет огромный объем воды в устье реки, давление извне превышает давление речного потока, и вода идет вспять. Физика, а не магия. Но масштаб этой физики поражает. Мы говорим о реке, которая несет 12 тысяч кубометров в секунду, и ураган ее переигрывает. Это как если бы ветер опрокинул водопад. В Миссисипи развернули ураган и землетрясение. Силы экстремальные, временные, почти апокалиптические. Но наша последняя река не нуждалась в катастрофах, чтобы течь не туда. Она делает это каждый день, каждый час, каждую секунду на протяжении миллионов лет, приводя в замешательство людей со времен фараонов. Мы отправляемся в Африку, к Нилу, самой длинной реке в мире, реке-легенде, реке-загадке. Нил течет с юга на север, от высокогорных озер Восточной Африки к Средиземному морю, пересекая 11 государств на протяжении почти 7 тысяч километров. И именно это направление, на север, веками ставило людей в тупик. Древние греки, привыкшие к рекам, текущим на юг, считали Нил аномалией, нарушением порядка вещей. Отец истории Геродот лично отправился в Египет, чтобы разгадать 2 загадки Нила. Почему он течет на север и почему разливается в самое жаркое время года,
когда все нормальные реки мелеют? Геродот не нашел ответов ни на один из этих вопросов и честно в этом признался. Древние египтяне тоже были озадачены. Они называли южную часть страны Верхним Египтом, а северную — Нижним, что кажется нелогичным, пока не понимают, что верх и низ здесь определялись не компасом, а рекой. Верх — это откуда течет вода, низ — куда. Так вот, вопреки популярному заблуждению, Нил не течет неправильно. Он течет абсолютно правильно. Как и любая другая река на Земле, Нил подчиняется одному единственному закону — гравитации. Вода течет сверху вниз, от более высокой точки к более низкой. Направление по компасу не имеет ни малейшего значения. Нил начинается в горах Восточноафриканского рифта на высоте более 1000 метров над уровнем моря. Его путь лежит к Средиземному морю, уровень которого по определению близок к нулю. На этом маршруте север — это вниз. Вот и весь секрет. Но заблуждение о том, что реки должны течь на юг, невероятно живуче. Оно сидит в подсознании у миллионов людей, и его корни в искаженном восприятии карт. Мы привыкли, что на карте север сверху, а юг снизу. Поэтому кажется, что юг — это вниз, и вода должна течь туда. Но карта — это условность, а не закон физики. Гравитация тянет воду к центру Земли, а не к Южному полюсу. Справедливости ради, Нил далеко не единственная река, текущая на север. Река Сент-Джонс во Флориде течет на север. Река Мононгахила в Западной Вирджинии течет на север. Десятки рек по всему миру текут на север, на запад, на восток и вообще в любую сторону, куда их ведет рельеф. Но именно Нил стал символом неправильной реки, потому что он самый длинный и самый знаменитый. Интересно другое. Нил в его нынешнем виде тоже формировался миллионы лет и тоже не всегда выглядел так, как сейчас. Исследования показывают, что Белый Нил, один из двух главных притоков, начал стабильно течь на север из района Великих озер лишь около 15 тысяч лет назад, когда ледники отступили, муссоны усилились и уровень озера Виктория поднялся достаточно, чтобы обеспечить постоянный сток. До этого связь между озерами и Нилом была прерывистой. Вода то шла, то нет, и долина Нила в Египте периодически пересыхала. Около 5,5 миллионов лет назад, во время Мессинского кризиса солености, когда Средиземное море практически высохло, Нил прорезал каньон глубиной в сотни метров, своего рода Гранд-каньон, ныне скрытый под толщей осадочных пород. Река, которую мы видим сегодня, это лишь последний кадр фильма длиной в миллионы лет. И вот что по-настоящему поразительно. Именно неправильное направление Нила сделало возможной одну из величайших цивилизаций в истории. Нил течет на север, а ветер в Египте дует преимущественно с севера на юг. Это означало, что древние египтяне могли подниматься вверх по реке под парусом, а спускаться вниз по течению на веслах или просто сплавляясь. Двусторонняя транспортная система, работающая бесплатно, без единой лошади или верблюда. Именно это позволило фараонам управлять государством длиной в 1000 километров. Приказы, товары, армии и строительные материалы для пирамид перемещались по Нилу в обоих направлениях с минимальными усилиями. Попробуйте представить себе древний Египет, если бы река текла на юг, а ветер дул на север. Вся логистика цивилизации рассыпалась бы, и пирамиды, возможно, никогда бы не были построены. Сегодня мы проделали путь от камбоджийских джунглей до египетских пустынь, от Чикаго до бассейна Амазонки и обратно. Мы увидели реку, которая меняет направление дважды в год, как часы, и реку, которую перевернули тайком, пока юристы спали. Мы узнали, что крупнейшая река планеты когда-то текла в обратную сторону, и что землетрясения и ураганы способны заставить Миссисипи попятиться. И мы разобрались с самым знаменитым мифом о реках. Нет никакого правильного направления. Все эти истории говорят об одном. Реки — это не застывшие линии на карте. Это живые подвижные системы, которые постоянно меняются. Иногда быстро, за часы или дни, когда ураган вгоняет океан в устье. Иногда медленно, за миллионы лет, когда континенты раскалываются и горы поднимаются из морского дна. А иногда руками людей, которые решили, что привычный порядок вещей их не устраивает, и прорыли канал посреди ночи. Вода всегда найдет путь вниз. Но что считать низом, определяет рельеф, а рельеф определяет геология, а геология — это летопись планеты, которая переписывается каждый день. Мы живем на поверхности шара, который дышит, трясется и перестраивается. И
и реки — это наглядное доказательство того, что ничто на Земле не постоянно. Ни горы, ни океаны, ни направление течения воды за вашим окном. Пишите в комментариях, какая из этих историй поразила вас больше всего. Может быть, ваш голос заслужит камбоджийская река-перевертыш или чикагские ночные подрывники. А может, вы, как и я, до сих пор не можете поверить, что Амазонка когда-то текла в Тихий океан. Подписывайтесь на канал, потому что планета хранит еще очень много секретов, и мы только начали их раскапывать. До встречи!